Это все ваши вещи, вас двое? Нет, давайте все. <решен> <ладно. решен> <Давайте, давайте, решен> <давайте. решен> <решен> С 23-го на священнике, после начала интенсивного обстрела, не стало ни света, ни воды, ни отопления. В общем, жили, как я уже две недели без души. Ни телевизора не было, ни информации никого не получали, ничего. В общем, там катастрофа сумасшедшая, просто гуманитарная происходит. Если бы не волонтеры, я не знаю, вот вообще там никто бы из людей оттуда не выехал бы, ничего невозможно. Так, я вчера выезжал, когда с утра зашел к себе в кабинет, я тоже учитель, зашел к себе в класс. 30 лет я старался, чтобы что-то детей чему-то научить, что-то для них, чтобы было все проще, какой-то кабинет оборудовать, класс сделать. Зашел перед отъездом, посмотрел, а у меня все побито, в школу попала, попал снаряд, школа разнесена в клочья, считайте, ни одного стекла нету. Люди сидят в подвале, до сих пор прячутся в школе. Вы сейчас отопьетесь, смотрите. Thank you. большинство людей приезжают, которые не знают вообще, куда им дальше ехать. Вот, поэтому мы предлагаем им различные варианты и оформляем документы, перенаправляем в те области, в которые они изъявили желание поехать.